Если я согласна с тезисом или вопросом, я поднимаю руку. Если я не согласна с тезисом или вопросом, я оставляю руки на ногах. Если я не могу ответить сразу и мне нужно подумать, я задержу руки в воздухе. Я готова начать. Я женщина. Я дочь. Я мать. Я дочь. Я женщина. Я когда-нибудь стану бабушкой. Я стану бабушкой, даже если у меня не будет внуков. Я называю свою маму на «ты». Я волнуюсь. У меня есть к тебе вопросы, о которых я не могу тебя спросить в силу разных обстоятельств. Я постараюсь не лгать в ответах, даже если это может тебя обидеть. Я хочу начать. Мне больше нравится лапша, чем картошка. Мне нравятся мои волосы. Я люблю порядок в квартире. У меня не было проблем с выбором профессии. Мне кажется, что у нас одинаковые носы. Мне нравится мой нос. Когда я была маленькая, моя мама смотрела на меня и искала, чем я напоминаю ей себя.
Это ладони, это уши, это пальцы на ногах. Если мы сидим рядом, то всем понятно, что мы мама и дочь. Я помню день, когда мне пришлось ждать тебя особенно долго. Я хорошо помню свое детство. В детстве я часто злилась на маму. В детстве я хотела другую семью. Я боялась, что меня отдадут в другую семью. Я боялась потеряться. Я боялась потерять тебя. Я боюсь потерять себя сейчас. Тебя много в моей жизни. Меня много в твоей жизни. Я не боюсь ничего, когда ты рядом. Я думаю, что в некоторой степени я такая, потому что росла без отца. Если бы была машина времени, я исправила бы некоторые события. Я бы оказалась маленькой девочкой. Мне лет 8. И я могу представить, что навстречу идет много мужчин. Много-много. Я бы хотела, чтобы меня на руки взяла не мама, а папа. Я думаю, что мы неплохая семья с тобой.
Есть вещи, за которые я чувствую перед тобой вину. Я бы хотела попросить у тебя прощения. Мне за многое стыдно перед тобой. Я бы не хотела просить прощения, множить состояние неловкости, но и хотела бы извиниться. Молча. Минута молчания. Публичная минута молчания всегда меньше минуты. Но не на этот раз. Я буду молчать и просить прощения, глядя тебе в глаза. Иногда мне кажется, что мы вообще не понимаем друг друга. Ну и ладно, да? Я часто чувствую себя одиноко, даже если окружена людьми. У моей матери есть еще дети. Я люблю свою маму больше, чем сестра. Мама любит нас по-разному. Если меня не станет, у моей мамы есть запасной вариант. Мама наделяет нас разными качествами. Мы наделяем маму разными качествами. Веселая, неуправляемая, спокойная, уверенная, талантливая, самая лучшая, умная, быстрая, ленивая, никчемная, тупая, дерзкая, жертва, отвратительная, беспечная, грубая, несамостоятельная, бессмысленная, смелая, сложная, опасная, хорошая, справедливая, правдивая, настоящая. Мы все говорим друг другу разные вещи. Это все говорили про меня.
Ты помнишь, что говорила ты? Красивая, умная, секси, тупая, яркая, ни о чем, дура, хорошая, сука, отстань, надень шапку, не кричи на меня, помоги мне, иди нахуй. Ты уже не маленькая. Талантливая. Извини. Самостоятельная. Нервная. Потерпи. Делай, как хочешь. Я тебя люблю. Мне с тобой бывает непросто. Я считаю тебя своим близким другом. Ты все обо мне знаешь. Есть некоторые события в моей жизни, о которых я тебе не рассказывала. Я думаю, что когда-нибудь поделюсь ими с тобой. Или не надо? Иногда я что-то не рассказываю, чтобы ты не волновалась или не злилась. Вдруг ты считаешь себя несчастной? Я не рассказывала своей маме про свой первый секс. И последний. Мне интереснее думать, каким будет последний. Моя мама рассказала мне про безопасный секс. Моя мама объяснила мне, что такое месячные.
Я боялась забеременеть, потому что мама меня убьет. Ты часто меня поддерживаешь. Я часто тебя поддерживаю. Ты часто меня критикуешь за мое поведение или реакции на что-либо. Я часто тебя критикую про себя. Мне было за тебя стыдно. Я гордилась тобой. Ты вспоминаешь, какой я была 5 лет назад? Ты помнишь, какой я была 24 года назад? Ты смотришь мои фотографии, когда меня нет рядом. Ты присылаешь мне свои фотографии. Я показываю маме фотографии своих мужчин. Мои мужчины показывают мою фотографию своим. Я считаю нас благополучной семьей. Мне не хватает тактильного общения с тобой. Иногда я представляю, что я умру, и думаю, как ты будешь себя чувствовать. Я бы хотела умереть раньше тебя. Сейчас я бы хотела тебя обнять. И запомнить это объятие. Сейчас я встану и обниму тебя.